Очень часто встречаюсь с проблемой, когда, беря макси-формат 120 на 280, нам все равно не хватает высоты. Пространство сейчас ванных комнат, санузлов, они гораздо выше, чем 2,80. И не хотелось бы съедать эту высоту. Посмотрите, что можно сделать. Мы берем макси-формат 2,80, а дальше под потолок мы пускаем акцентный плинтус, например, из структурной плитки. Как классно и кайфово, стильно и интересно это смотрится. И, пожалуйста, у вас величественный керамогранит, который минимум швов вам дает. И плюс акцентная отбивка под потолком. Считаю решение на соточку. А еще больше полезных идей, решений. Все, выбори плики найдешь у меня в профиле. Переходи.